Ух, как. 21 век, преступники с доставкой на дом. Ничего, что я кефирочку попью? Можно? Да, пожалуйста. 3 пистолета, которые ты спрятал, мы нашли. Пей кефир. А от кого СМС скажешь? Артур, посмотри. Прости, патрон не передашь, они там в тумбочке. А может, тебе пистолет дать? Ну вот и все. Мусор. Примитивно, но работает.